Один человек перестал ходить в храм. Раньше каждое воскресенье. Литургия, свеча, молитва, а потом исчез. Не ссорился, не обижался, просто остыл. Подумал, а зачем? Можно же дома. Бог ведь везде. А потом дела, заботы, усталость, один пропуск, второй, неделя, другая, а там и месяц. И вот в его дверь постучали. Тихо, но уверенно. Он не запирал. Дверь приоткрылась, и на пороге стоял батюшка. Без упреков, без замечаний, только легкая улыбка и добрый взгляд. Он вошел, мужчина кивнул, жестом пригласил «Садитесь». Батюшка сел, молча, они просто смотрели в огонь. Огонь потрескивал, в комнате было тепло и тихо. Через пару минут батюшка встал, взял щипцы, отделил уголек и отложил в сторону. Сел обратно, не сказал ни слова. А уголек сначала тлел, потом погас, почернел. Мужчина смотрел и все понял без слов. Когда батюшка снова взял щипцы, вернул уголек в огонь. Тот снова вспыхнул, будто и не гас. Батюшка встал, пошел к двери. Молча. А мужчина тихо сказал ему вслед: «Спасибо за проповедь у камина. Я приду в это воскресенье. Если вы чувствуете, что душа, как этот уголек, погасла, остыла, не оставайтесь один. Вместе теплее, вместе легче. Присоединяйтесь к нашему молитвенному чату. Каждый день Слово Божие, молитвы и простое человеческое участие. Сердечно ждем вас. С Богом!